Я всю ночь за него молилась, чтобы чувствовал меньше боль, чтобы больше ему не снилось, чтобы был на душе покой. Чтоб осталось, к чему стремиться, для кого этот мир менять. Я старалась совсем не злиться, что уже не хотел обнять. А когда он со мной прощался, я молилась еще сильнее, чтоб таким же, как есть, остался самым лучшим из всех людей. Чтоб его никогда на свете, как меня, не покинул Бог. Чтоб свирепый разлуки ветер вырвать с сердца меня помог. Он прощался, а я молчала, потому что снарядом слов я не только в гнев взрывала, а взрывала, как он, любовь. Потому я всю ночь молилась, чтобы нас рассудил рассвет, и надеялась на Божью милость, попросила, чтоб мой куплет стал последним из всех куплетов, чтоб ушли из меня стихи. Без него мне не надо света и прощения за грехи. Я молиться не прекращал этой черной ночью мне, чтобы сердце его прощало даже тех, кто слабее всех, чтобы сердце его родное отыскало любовь свою, что наполнит его покоем и подарит ему уют. Я слезами к утру умылась, чтоб сознание освежить, ведь пока за него молилась, мне совсем расхотелось жить. И в ответ на его прощание онемела душа, молчит. Только знаю, мое молчание для него будто гром звучит. Что-то билось и вдруг разбилось. Нет, слезами нельзя помочь. Я всю ночь за него молилась, как и он за меня всю ночь. Кому она нужна? Да ветру в поле, целующему прядь ее волос, желающим ее прекрасной доли, не зная груза плеч ее всерьез. И родинку, струящуюся звонко, у водопада где-то вдалеке, что с губ ее изгиб запомнил тонких, давно уж не целованных никем. Кому она нужна, прошепчут злые и грязные от злобы языки, тому, кто, увидав ее впервые, забудет о годах своей тоски, и василькам, что просто так под небом пестреют, никому не сделав зла. Она нужна тому, кто нужен не был, как и она ненужной была. Но это все до той волшебной встречи, что небо посылает в жизни раз. И за спиною ангел тихо шепчет, чтоб берегли бесценный небо шанс. Кому она нужна? Закатом алым, малиновым рассветом и еще тем чудесам нежданно запоздалым, что не рисует ей за счастье счет. Он аромат волос ее вдыхает и, кажется, пьянеет без вина. Она еще сама не понимает, насколько же она ему нужна.